Вы хотите сказать, что ничего так глобального с исторической точки зрения, то есть Гитлер вот такой же, как там. Вы знаете, есть такой принцип «vae victis» – «горе побежденным». Если ты проиграл, то дальше уже тебя можно не обсуждать. Хорошо, а еврейский вопрос, который активно Адольф Гитлер развивал по-своему, как ему казалось? Еврейский вопрос очень сильно преувеличен в политических целях, потому что до 1943 года сионисты, сионистское руководство просто хохотало и издевалось, когда им говорили о еврейском вопросе в Германии. Я это знаю из еврейских же источников, потому что на, не помню, каком по счету, 22-м, что ли, конгрессе сионистском в 1942 году, значит, в Иерусалиме, кстати, потому что тогда уже, так сказать, уже там была, так сказать, популяция, и там уже шли конгрессы. И там обсуждался доклад Молотова в 1942 году, посвященный Бабьему Яру. И он был поднят на смех. Товарищ Молотов сказал, что в Бабьем Яру расстреляли 60 тысяч евреев. А вот на что сионисты сказали: врет товарищ Молотов, во-первых, не евреев, а коммуняк, что справедливо. Во-вторых, там только 1000, может быть, евреев. А в-третьих, расстреливали не евреи, а украинцы. То есть не немцы, а украинцы. Ну, в общем, до 1942 включительно сионисты отказывались, так сказать, вот дудеть вот у дуду. Но в 1943-м ситуация радикально изменилась. В 1943-м внезапно все сионистские газеты запестрели такими сразу ужасами. Почему? Потому что, американцы вошли в контакт с сионистским руководством и сказали, что, ребята, кончайте балаган и давайте переходить уже к серьезным размышлениям о послевоенной Европе. Ее нужно ставить на колени, на те самые, из которых она безуспешно рыпалась подняться. Вот. И, значит, вы будете главным инструментом в постановке этой Европы на колени. То есть, главная тема такая. После Освенцима христианство не может быть прежним, Европа не может быть прежней, цивилизация не может быть прежней. То есть, европеец не может подойти к зеркалу и посмотреть на себя, не плюнув себе же, так сказать, в это зеркало в лицо. Вот, он должен просто постоянно испытывать комплекс вины. Ну, а немец должен просто рождаться уже с чувством вины и извиняться за то, что вот он знает немецкий язык. Хорошо. Я хотел бы тогда уточнить. А вот сейчас есть такие возможности. К сожалению, действительно, лагерей было очень много.